Всем привет, друзья! С вами Аня, и сегодня мы с вами поиграем в настольную игру «Костер». С правилами этой настольной игры вы могли познакомиться в предыдущем видео, где, хотя бы в общих чертах я рассказываю, что это такое, поэтому настоятельно рекомендую посмотреть предыдущее видео перед этим. Мама, не плей! Пуньк, пуньк. Сегодня мы с вами посмотрим геймплей игры на примере соло-игры, которая практически полностью повторяет игру на двоих, только сражаться мы с вами будем не против настоящего игрока, а так называемого Тома. Вот его планшет будет расположен здесь. Подготовка к игре такая же, как при игре вдвоем, за некоторыми исключениями. Так, например, у нас в области Великого Костра в каждой будет находиться по 3 жетона портала, но они должны быть обязательно разных типов. И второе небольшое отличие, но которое больше балансирует игру, скажем так, это то, что в игре будут принимать участие не случайные задания, а определенное количество. В этой игре нас будет ждать 6 желтых, то есть сложных заданий, и по 7 синих и красных. Они располагаются случайным образом на островах, но так, чтобы на каждом острове были задания разных типов. Подготовка игрока осуществляется обычным образом, а подготовка автомы очень простая. У нее есть личный планшет и 4 послушника. Мы их даже не располагаем на какие-то специальные места. Но для того, чтобы управлять автомой, у нас имеется специальная колода, состоящая из 8 карт. Ходить мы с вами будем по очереди. Первой буду ходить я, вторым будет ходить Том. Действия Тома будут определяться этими картами, они достаточно простые, будем вытаскивать карты, и я буду их пояснять. И последнее такое исключение из правил заключается в том, что из стопки карт мастеров мы должны с вами выбрать 3 карты, которые оплачиваются золотом. Они нам не подходят, и мы их с вами просто выкидываем из колоды. То есть при игре в соло эти 3 карты вы не увидите. Итак, подготовочку я уже осуществила. Подготовка личного пространства игрока заключается в том, что игрок берет по одному ресурсу каждого типа и 2 джокерных жетона. Затем перемешивает случайным образом вот такие жетончики, которые мы будем располагать на острова, когда будем забирать задания, и верхний из них вскрывается. Здесь у нас мандрагора и цветочек. И сами плашки судьбы мы также с вами перемешиваем, они случайным образом располагаются каждую игру, и 1 лишняя плашка остается. Так вот, мы с вами в начале игры выбираем эту плашку, либо ту, которую в центре, и располагаем в центр нашего планшета. Я выбрала вот эту плашку, кладу ее в серединку и получаю соответствующие жетоны. То есть 1 жетон задания, карты гномов и костра. И вот такой стартовый расклад у меня получается. Итак, первый мой ход. Напомню, что в свой ход игрок может сделать 3 варианта действия, но 2 из них мне сейчас недоступно. То есть выложить плашку судьбы, чтобы набрать жетоны, я не могу. Потому что это возможно только когда у меня будет только 1 жетон или 0, а у меня их сейчас 5. И выполнить задание я тоже не могу, по той простой причине, что у меня их еще даже нету. Поэтому будем выполнять действия, исходя из тех жетонов, что у меня сейчас находится на планшете. Давайте я, наверное, первым действием выполню костер. Когда самый первый раз игрок выполняет действие костер, он может подвинуть его как по часовой, так и против часовой стрелки. Я подвину против часовой стрелки и возьму 2 разные награды из этой области. То есть это будет либо джокерный жетон, либо ракушка, либо какой-то жетон портала. Но порталы мы с вами располагаем строго справа налево. То есть мне нужен вот именно такой портал, его здесь нету. Поэтому выбор без выбора, я беру 2 вот этих вот. Ресурс и жетончик. На этом мой ход заканчивается, и он переходит к Тому. Мы открываем карту и видим следующее изображение. Это значит, что Автома забирает
жетон задания с одного из островов. Чтобы понять, какой остров, с какого острова взять задание, мы должны открыть карточку мастеров. Открываю, и тут у нас, здесь мы смотрим просто значок, цветочек. Значит, мы с вами смотрим, у нас есть два острова с синим цветочком, и видим стрелочку наверх. Это значит, что Автома забирает задание с наибольшим значением с этих островов. Это у нас вот 7, 3, 6, 2, она, естественно, берет 7. Это задание она сразу себе располагает на планшет, причем костром вверх. Так что 7 победных очков Автома у нас уже получила. Ну, можно для красоты, в правилах это не написано, но просто так мы пометим, что Автома отсюда что-то забрала. Да, Автома вообще не тратит никаких жетонов, ресурсов, но, соответственно, их не получает. Ее интересуют только победные очки. Ход переходит ко мне. Давайте я, наверное, возьму карту гнома, мастера, чтобы он мне помогал. И хочу взять вот эту карту. Чтобы ее взять, нужно дать 1 жетон гнома и 2 ракушки, либо наоборот 2 жетона и 1 ракушку. Но у меня имеется 2 ракушки и 1 жетончик. Что эта карта дает? Теперь, когда я выполняю действие костра, я могу взять не 2, а 3 разных компонента. То есть я всегда беру жетон, ресурс и портал. Осталось только, чтобы портал мне совпадал по типу. Так, это я все сбрасываю. Ход переходит к Автоме. Ей выходит следующая карточка, очень простая, которая говорит, что Автома просто собирает себе в запас жрицу. Жрицы у Автомы не передвигаются, они просто накапливаются на ее планшете для того, чтобы она могла выполнить вот это нейтральное задание. Ход снова возвращается ко мне, и у меня 3 джокерных жетона и 1 задание. Да, можно взять задание, давайте посмотрим, что здесь вообще интересного вышло. Инфографика, в принципе, здесь достаточно простая, то есть, ну, например, давайте синее задание посмотрим. Просто иметь такую-то жрицу, вот именно вот этого коричневого цвета у себя в запасе. Иметь синий и красный костер. Расположить здание на острове с фруктом. То есть либо здесь, либо здесь. Иметь 2 ресурса одного типа и 2 ресурса другого типа. Ой, я почти могла это выполнить, но поторопилась. Здесь нужно, чтобы у вас на планшете была комбинация из 3 одинаковых, ну, нарисованных здесь значков, костров, либо заданий. Причем они могут быть любой формы, не обязательно полоской, как здесь нарисовано. Могут быть треугольничком, как угодно. Здесь нужно иметь здание на 2 островах с цветочками. Здесь иметь 7 голубых путей. Здесь нужно, чтобы вот такая картинка вырисовывалась на личном планшете судьбы. Иметь 4 золота, 3 ракушки. Ну, в принципе, я думаю, здесь понятно. Иметь 3 карты гномов, 5 карт гномов. О, кстати, они, наверное, прикольно закомбятся. Если, правда, получится это сделать, то они должны прикольно закомбиться. Трачу джокерный жетон, плаваю, и 2 жетон задания. Хочу взять задание. Вот сюда, давайте вот на этот остров, и я хочу взять вот это задание, которое говорит, что у меня должно быть 3 любых гнома, за это я получу 4 победных очка. Так, чтобы его взять, я дала 1 жетон задания и должна дать ресурсы. 1 фрукт, бам, и 1... либо мандрагору, либо цветочек. Мандрагору отдам, бам. Отдаю эти ресурсы и помечаю, что я забрала отсюда задание. Тут мы вскрываем. Ох ты ж, тут еще цветочек. Нехорошо. Само задание могу положить куда хочу, но на первую мне невыгодно класть. Здесь у нас желтое. Давайте мы положим, не знаю, куда-нибудь сюда. Пусть будет тут. Так, на этом мой ход закончен. И ходит у нас Автома. У Автомы тоже очень простое действие. Она двигает костер таким образом, чтобы забрать нужный ей портал. Ей нужен портал вот такой, квадратный. Смотрим ближайший, это вот этот. То есть она на 1 двигает, забирает портал. Ну а ресурсы, жетоны действий мы с вами договорились, Автома не получает. Я хожу
тоже действие костер выполняю джокерным жетоном. Двигаю его сюда и получаю все, что здесь нарисовано. Первое. Жетон портала. Отлично, мне как раз подходит. Второе. Это жетон костра. Замечательно. И третье. 2 победных очка. Ну, а почему бы и нет? Автома ходит. Оу, она еще раз двигает. Как интересно. Ей, кстати, нужен тот же жетон, что был сейчас у меня. Бам. Она его себе забирает. А почему бы мне сейчас так и не сделать? Я опять, сбрасываю костер, двигаюсь сюда и беру мандрагору, жетон задания и нужный мне портал. Хорошая карта, я вам скажу. С ней так легко принимать решения. Следующий ход у автомы. Вот так выглядит карточка. Опять, чтобы определиться с этим действием, нам нужно вытащить еще одну карту мастеров. И тут у нас значок фрукта. И автома забирает все жетоны пути с фруктом. То есть она забирает вот этот и располагает по обычным правилам слева направо. Бам. Эх, и нет у нас ни одного красного. Это плохо. Мне как раз красный нужен. Ну ладно. Мой ход. У меня остался джокер и жетон задания. Но сам по себе жетон задания бесполезен. Да, раз у меня кораблик никуда не движется. Что тогда мы можем сделать с этим жетоном? Портал я бы взяла, но нету нужного. Подвинуть костер, но нужный мне жетон находится очень далеко. Тоже не подходит. Значит, я могу что? Я могу только поплавать и что-либо взять. Либо жрицу подвинуть. Давайте я, наверное, сейчас возьму еще одного гнома. Не знаю, хороший ли ход. Но посмотрим. Вот этот мне нравится. Мастер. Это свойство позволяет теперь, когда я беру задание, платить 2 любых ресурса. Неважно, что нарисовано на острове и какой жетон у меня здесь находится. Но чтобы ее взять, мне нужно отдать один жетон коричневый, но у меня есть джокер, и 2 зеленых. У меня есть зеленый ресурс, травка, и золото джокер. Вот так я тогда беру и помещаю эту карту под планшет. Потратила все, что у меня есть. Не знаю, хороший это был ход или нет, но ход переходит к автоме. У нее вот такая карточка, которая говорит, что она хочет сбросить все... надо открыть. Она хочет сбросить все карты мастеров с мандрагорой. А такая у нас карта одна. Бам. То есть как будто бы она ее себе берет. Следующий мой ход, и у меня остался всего один бесполезный жетон, поэтому у меня нет выбора, кроме как взять жетон судьбы и куда-нибудь его красиво расположить. Давайте возьму вот этот нижний жетон и, положу его... как я его положу? Вот так, наверное, я его расположу. Ничего не закрыла и вообще ужасно его расположила. 1 корабль, 2 жетона задания и путь. Вот такие жетоны у меня теперь есть в запасе. Мне кажется, не очень хороший вариант получился. Иногда, кстати, с жетонами везет, что они, например, вот так вот расположены. И уже второй, когда располагаю, у меня не одно совпадение, а там 2 даже совпадения. Я получаю не 4 жетона, как сейчас, а там 5 жетонов. Это, конечно, гораздо лучше. С учетом, что 2 любых жетона можно заменить на любой другой. Ну, ладно. Давайте попробуем пока так. Ходит автома. Бам. И она забирает задание с острова с ракушкой. Это у нас 2 вот таких острова. С наименьшим значением. Да блин, нет, я хотела забрать этот жетон. Вот она мне уже обломала ход. Вот автома уже это сделала. И после этого она еще выставляет своего послушника. Неважно куда, это не имеет значения, потому что она просто берет одно победное очко. Кстати, да, я не сказала, когда заканчивается игра при игре с автомой. Здесь есть 2 триггера игры, в отличие от обычной игры. Первый
триггер точно такой же, как только будет здесь 7 послушников. А второй триггер, когда заканчивается 4-й раз колода Автомы. Считать не надо, потому что на 4-м кругу Автома полностью заполнит свой планшет. У нее будет полностью все порталы, пути, она выставит всех своих жрецов, их 4, кстати, да, если обратили внимание. Поэтому здесь игра даже более быстро, мне кажется, протекает, нежели при обычном, когда вы играете с другими игроками. Хотя, может быть, это наша проблема, когда мы играем и тянем время. Ладно, я плыву и беру задание с этого острова. Значит, хочу вот это себе задание забрать. По обычным правилам я должна была бы заплатить цветочек и цветочек, но в моем случае я могу заплатить 2 любых ресурса, потому что у меня такая карта, и я плачу все, что у меня есть, цветочком и мандрагором. Помечаю, что я отсюда взяла задание, и само задание располагаю, неважно, вот сюда куда-нибудь и положу. В целом, я думаю, у меня получится это выполнить, потому что вот они, жетончики, очень красиво тут вроде бы располагаются, но это не точно. Ход Автомы. Она забирает все пути с фруктом. А таких нету, значит, она действие не выполняет. Отлично. Ход снова переходит ко мне, и у меня снова дурацкие жетоны заданий и путь. Путь мне не нужен, потому что я хочу красный. Значит, мне нужно... Задание я тоже не могу взять. Значит, я могу сбросить 2 любых жетона. Вот эти, да, например, чтобы выполнить вообще любое действие. Как будто бы это Джокер. Ну хорошо, давайте я потрачу эти 2 жетона для того, чтобы выполнить действие костра. Двигаю на 1. И, к сожалению, я могу взять только 2, а не 3. То есть я беру Джокер и ракушку. Потому что здесь нету нужной мне формы портала. Очень обидно. Ход переходит к Автоме. У нее закончилась колода. И мы с вами... отыграли уже четверть игры, между прочим. В случае соло-игры здесь это четко можно проследить. Бам! Ой. Так, что она делает? Она забирает задание с наименьшим значением с острова с фруктом. Где у нас тут и тут. Ну, вот это она забирает и получает 3 очка. Бам! И после этого она еще выставляет своего послушника, зарабатывая 1 победное очко. Ход переходит ко мне, у меня снова 2 жетона, и я опять-таки не могу выставить плашку судьбы. Да что ж такое-то? Давайте я рискну, потрачу жетон пути и попытаюсь взять... мне нужен красный. А помимо того, что лежат в открытую, я могу взять еще жетон вот из тех, что здесь расположен. Давайте, не знаю, отсюда возьму. Вообще шанс высокий, потому что здесь всего 3 цвета. Желтый, синий, красный. Посмотрим. Пау! О, отлично. Красный, и мне повезло. Ходит Автома. Она тоже хочет забрать путь с цветочком, с травкой точнее. И она это делает. Автома пока... Ой, у Автомы есть одно совпадение. Это нехорошо. Опять у нас тут нету красных. Посмотрите, что творится. Это безобразие. Так, у меня наконец-таки 1 жетон остался. Значит, я могу выполнить действие. А какое? Давайте вот сюда я ее поставлю. Возьму 2 жетона корабля. Портал и костер. Не портал, а путь. Я почему-то его всегда порталом хочу назвать. И ничего я не накрыла. А, кстати, была вроде какая-то такая штука. А, вот она, 7, чтобы я вокруг окружила. Пока у меня получается, кстати, это сделать. Возможно, даже я потом доплыву и возьму себе это задание. Посмотрим. Выполнила действие, выставила плашечку, ходит Автома. Бам! Она опять хочет забрать задание с самой высокой стоимостью с рынка с мандрагорой. А где у нас такое? Вот мандрагора и вот мандрагора. 7 голубых путей. Да пожалуйста. Все равно такое никогда не выполнил. И теперь, наконец-таки, я могу что-то полезное сделать. Ой, а почему я взяла 2 корабля, зеленый и 2 костра? Я же должна была 2 костра взять, так как у меня был план. Я сбрасываю 2 костра, двигаю на 2, беру 1 костер обратно себе
Беру 2 победных очка и беру нужный мне портал. Так, Автома ходит. О, как я вовремя это сделала. Она двигает, она тоже хочет взять портал, вот этот. Ей нужен. И забирать его себе. А мне какой следующий нужен? Вот этот. О, он как раз следующий. Так, а почему бы мне сейчас это и не сделать? Давай, пока мне не испортили планы. Бам. Забираю вот этот портал себе. Золото и путь. Жетон пути. Автома. Автома тоже хочет забрать себе пути с цветочком. Пожалуйста. Смотрите, красные не хотят выходить. Что за ерунда? Кто мешал карты? У меня есть пути. Мне нужен, кстати, синий путь. Он здесь один. Его можно забрать. Либо могу поплыть и что-то сделать. Пока мы возьмем путь, пока нам не обломали ход. Какой нам нужен? Вот этот. И вот сюда мы его положим. Следующий ход у нас Автомы. Ой, не обновила я. Рынок. О, красный вышел. Красный путь. Так, Автома у нас что хочет? Автома хочет у нас забрать мастеров с ракушкой. Есть такие? Да, вот эту штуку она выкидывает. Я поплыву и возьму задание. Бам, бам. На следующий остров. Хочу вот это задание, но у меня уже практически выполнено. Я хочу, точнее, я должна заплатить одну ракушку, еще какой-то ресурс, но благодаря мне я плачу все, что хочу. У меня есть как раз ракушка и золото. И я плачу, да, в принципе, все равно. Это не имеет значения. И синенькие, давайте я вот сюда расположу. Их не обязательно по порядку раскладывать. Что-то я просто вижу, что синих порталов, путей нету. Пусть он здесь, что ли, полежит на всякий случай. Автома. Бам. Она забирает любую жрицу. Кстати, мне бы тоже забрать. Ой. И мой ход снова. У меня есть корабль и путь. Ну, давайте возьмем какой-то путь. Красный или желтый? Вот в чем вопрос. Ну, давай красный попробуем. Давайте красный. Рискнем. Возьмем вот этот вот. Бам! О, вышел синий, то, что надо. То, что надо, но ход Автомы. Она забирает нужный ей... Это какой? О, как она прокручивается, ничего себе, забирает вот этот портал. Пол игры у нас с вами пройдено, потому что колода Автомы уже второй раз подходит к концу, а я вообще ничего еще не сделала. Это просто классно. Ну хорошо, сейчас мы с вами, смотрите, что бахнем. Мы с вами возьмем вот этот жетон. Я выполняю действие выставить жетон судьбы. Кладем сюда и смотрите, я беру 1 жетон жрицы, 3 жетона костра и 3 жетона задания. Запаслась, так запаслась. А еще обратите внимание, что у меня выполнилось сразу 2 задания. Но выполнить задание – это отдельное действие. То есть в следующий ход я могу сказать, я выполнила задание, переворачиваю лицом вниз и вот этого куда-то выставляю. Но это будет следующий ход, не сейчас. А ходим мы по очереди. Так что ходит у нас Автома. Бам! Она опять забирает жетон. Портал, точнее, вот этот. Так, а давайте я посмотрю, какой мне нужен. Мне нужен вот этот полукруглый. О, как раз он следующий. Давайте. Пользуемся случаем, двигаю костер, забираю вот этот полукруглый раз, беру ресурс и жетончик. Ой, жетонов у меня сколько. Автома забирает жрицу. Мне нужен следующий жетон вот такой. Это не скоро. Это не скоро, подождем, пока Автома поможет нам двигать костер. Вот единственный такой минус при игре с Автомой, что, ну, все, казалось бы, здесь неожиданно, за исключением костра. Я точно знаю, что у нее 2 карты с получением портала, то есть с действием костра в этой колоде, и что в следующий раз она его прокрутит так, чтобы взять вот этот жетон ближайший, то есть сюда. А значит, следующий мой ход пойдет сюда, что мне тоже подходит.
То есть единственный такой полностью просчитываемый момент. Но мне это, кстати, совершенно не помогает, как вы видите, поэтому не переживайте даже. Так, что дальше я хотела? Я хотела дальше приплыть и выполнить какое-то задание. Кстати, я могу взять вот это желтое задание, оно у меня почти выполнено. Но мне надо вот сюда будет что-то вляпать. Мне как-то с жетонами в этот раз не повезло, или я не могу сообразить, как их правильно расположить. Не знаю. Но знаете, какая у меня сейчас проблема? У меня проблема в том, что у меня нет ресурсов. Все здорово, но ресурсов нету. То есть я как бы и хочу взять задание, но не могу. Давайте я вот что сделаю. Я выполню задание, допустим, вот это, бам. Говорю, что я его выполнила. Получу в конце игры 3 очка. А вот этого послушника я расположу на любое место и могу выполнить любое из этих действий. А выполню я вот это. Возьму любую жрицу с любого места. Нет, давайте я лучше вот сюда поставлю. Это действие говорит, что я могу взять карту мастеров, не платя ничего, бесплатно. Я возьму вот эту карту, которая позволяет мне двигать костер на +1. По-моему, прекрасная карта. И, кстати, я теперь выполнила и вот это задание. Пам-пам. Но сейчас на этом мой ход закончен. И он переходит к Тому. Том у нас что делает? Он у нас хочет забрать жетоны пути с Мандрагорой. Есть такой. Желтенький. Пожалуйста, получите, распишитесь. Вот, а теперь я могу сбросить жетон костра, чтобы подвинуться по моему свойству на 2. Вот этот портал себе беру. И ракушку и Джокер. Вот теперь у меня хотя бы есть чуть-чуть ресурсов. Автома. Забирает путь. Ох, как я вовремя. Не путь, а портал. Какой она берет себе? Ближайший вот этот. Бам. Мой ход. И я могу сделать вообще все, что захочу, потому что я могу. Но я не могу терпеть. Я хочу взять задание, приплыть сюда и взять вот это задание. 7. Плачу 2 любых ресурса. Бам-бам. Располагаю сюда и беру вот эту штуку себе. Ну, почти выполнено, я прям не могу. Я должна это взять. Ходит Автома. Бам. Она хочет взять задание с наименьшим значением с острова с цветочком. Где у нас такое? Это вот это она себе хочет взять. И выставляет послушника. Послушника выставляет, берет 1 очко победное. Мой ход. Я выполню действие костра. Подвигаюсь на... я могу на 2 подвинуться, да? Я могу подвинуться на 2. То есть, что я хочу взять? Золото и путь, либо фрукт и эту штуку. Пути-то теперь еще и сложнее набирать. Чтобы взять путь, нужно 2 зеленых жетона сбросить. Тяжело. Ну ладно, давайте мы все-таки на 1 подвинемся и возьмем путь и золото. Пусть будет так. Автома. Она берет задание с наибольшей стоимостью с острова с Мандрагорой. 2 таких. При ничьей игрок сам выбирает. Я, например, возьму вот это, которую я точно не выполню, до которой я точно не доплыву. Так что ничего страшного. У нас, кстати, закончилась карта мастеров, поэтому я ее перемешиваю. И тем временем соображаю, как же я хочу сейчас пойти, потому что снова мой ход. Давайте я выполню действие костра. У меня есть Джокер. Я кручу на 2, потому что могу. 1, 2. И возьму жетон задания, Мандрагору и нужный мне портал. То, ради чего все это и затевалось. Вот так я это сделаю. У меня теперь все порталы собраны. Не знаю, зачем мне это надо, потому что порталы приносят очки только если они сочетаются с кострами, то есть с выполненными заданиями, о которых я даже не чешусь почему-то. Так что не очень, на самом деле, я сейчас хорошо иду. Вы не смотрите на то, что происходит. Но ход переходит к Тому, и он берет себе мастеров с Мандрагорой. А таких нету.
Поэтому ничего не происходит, ход переходит ко мне. Давайте я скажу, что я выполнила задание. Вот это. Бам. Да, у меня есть вот 3 костра. Я беру послушника и выставляю его вот на это действие. Оно говорит, что... Подождите-ка, подождите, ребята. Знаете, что я забыла в прошлый раз сделать? Я собрала все 7 порталов. А это значит, я выполнила нейтральное задание. Я могу этого послушника прямо вот сейчас взять и выставить куда-нибудь. То есть я могу это сделать прямо сейчас. Ну, круто, чего? Давайте вот сюда я его пока и выставлю. Кораблик. Вот это действие говорит, что я могу подвинуть кораблик куда хочу и потом выполнить действие. Ну, уже по обычной стоимости. Я хочу подвинуть кораблик сюда, забрать это задание, то есть трачу жетон задания, и трачу 2 любых ресурса, мы с вами договаривались, так что трачу мандрагору и золото. Задание кладу вот сюда, и неважно, чем я его отмечаю, что оно мое. Вот, а теперь, смотрите, у меня, кстати, выполнено 3 задания. На минуточку, все 3 задания выполнены, круто же. Давайте, да, я выполню задание... Неважно какое, вот это, допустим. Да, это задание говорит, что у меня должно быть хотя бы по одному домику на островах с фруктами. Вот остров с фруктами и вот он. Так что я его выполнила, получу 5 очков в конце игры. А вот этого товарища выставлю вот сюда на действие, которое позволяет мне забрать жрицу с любого острова. Вообще любую жрицу, которая мне нравится или не нравится. Нету никакой разницы, между прочим. Абсолютно все равно, поэтому какую-нибудь одну заберу. На этом мой ход закончен. Автома у нас выполняет действие пути. Ой, я... Что это такое? Я перемешивала, да, эти карты? Как-то они странно лежат. Бам. Жетон пути с мандрагорой. Есть такие, нет таких, ну и здорово. Между прочим, у Автомы закончилась ее колода карт, поэтому это наш с вами последний раунд, у нас осталось 8 ходов. Ну, как минимум 3 хода я буду выполнять вот это. Я выполняю действие, бам. Беру вот этого ханурика. Так, да, действие, задание у меня выполнено, вот он костер. Я это уже, кажется, говорила. А куда я хочу его поставить? Либо вот сюда, на Джокере 2 ресурса, либо все-таки вот на вот эту плашку, чтобы выполнить вон то крутое задание, да? Тогда давай пока вот так пойду. Так и так. Просто наберу ресурсов. Автома. Так, начинается последний раунд у нас с вами. Кстати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стойте! 7 жрецов! А это значит, у нас с вами досрочное завершение игры. Мы не доиграем этот 4-й круг. А у нас с вами срабатывает триггер. И у нас с вами осталось 5 ходов до конца игры. Сколько я в нее играю, в эту игру. Столько раз и ужасаюсь, что, блин, стойте, подождите. Я еще не наигралась, а она внезапно уже заканчивается. Вот так вот, ребят. Я выставила жреца, да, и стриггерила конец игры, поэтому осталось 5 раундов. Так, в начале Автома у нас берет задание самое дорогое с ракушки. Это вот это. Бам. Ух ты, 8 очей. Дорогое. У меня, по-моему, таких дорогих не было, не видела я такого задания. Так, 5 раундов. Считаем, вот я снимаю эту плашку, бам. Раунд номер 1 до конца игры. Мне надо, смотрите, я бы классно вот этого тролля хотела бы взять, потому что он офигенский. Он офигенский, и мне кажется, это достаточно сильная позиция, чтобы взять эту карту себе без объяснения чего-либо. Чтобы ее взять, трачу 1 жетон гномика и 2 золота, или нет? Или все-таки потратить Джокер и 1 золото. Ну да, наверное, надо поэкономить ресурсы. Что я делаю? Трачу 2 жетона
бам, бам и золото. И вот эта карта дает одно победное очко за каждый портал, что у меня сейчас имеется на планшете. Это моментальный бонус. И у меня все 7 порталов, то есть 7 очей я получаю. Это, кстати, достаточно много в этой игре. Автома забирает портал. А какой она забирает? Вот этот ей нужен. И она их завершила. Так, осталось 4 раунда. Я снимаю эту штуку. В общем, смотрите, у меня такая дилемма, что есть куча классных ходов, но за 4 хода я их не могу обыграть. Мне бы, по идее, взять, например, не знаю, вот эту карту. Она дает 1 очко за каждое задание, которое у тебя есть на планшете. То есть уже 5 очей. Получая ее, у меня получается 5 карт гномов на планшете, и я могла бы взять еще это задание и заработать еще 6 очков. Круто. Но, чтобы ее взять, у меня тоже нет ресурсов. И остаются какие-то нищебродские действия, типа взять вот этот портал, поставить сюда, это мне принесет 2 очка. Ну, такое себе. Я категорически не понимаю просто, что сейчас можно выполнить. Знаете что, у меня слишком много сейчас жетонов. Я их, не успею потратить в любом случае, а приносят они копейки, там, 2 жетона, 1 очко. Поэтому, что я думаю? Я выполняю вот это задание, бам, выставляю его на, значит, плашечку и просто бахну эту плашку, не задумываясь о последствиях, как говорится, просто ради того, чтобы выполнить вот это задание. Все. Вот так. Автома забирает любую жрицу. И она объявляет, что она выполнила нейтральное задание, неважно, куда она ставит, и получает еще 1 победное очко. Неплохо, Автома. Молодец. Так, у меня осталось 3 хода. Бам. 1 ход очевиден. Я вот эту штуку переверну и что-нибудь сделаю. Для начала, наверное, я возьму путь. Давайте как-нибудь вот так, не знаю, ассорти из ресурсов трачу. Чтобы взять путь, мне нужно теперь 2 жетона потратить. Так что вот так я трачу, беру голубенький. Этот я трачу, а эти 2 заменяют еще 1 зеленый жетон. Взяла путь, и это мне даст 2 очка. Автома ходит, бам, она берет задание. Она как бы должна была бы взять жетон с заданием с наименьшей стоимостью, но так как у нее все занято, то есть такое правило, если автома не может выполнить действие, потому что она уже получила достижение, кстати, она получила достижение, я про это забыла, она получает 3 очка. 1, 2, 3. И она получила достижение, то есть этого ханурика она тоже куда-то выставляет и получает еще 1 очко. И она еще выставляет своего этого, бам, и еще 1 очко. Да ё-мазай, она меня догнала. У меня осталось 2 хода. Бам. Не успеваю я ничего выполнить. Ладно, давайте я выполню вот это задание. Тут у меня все как раз вокруг обведено. Вот этого жреца я поставлю, знаете, куда? Я его поставлю на вот это интересное действие, которое говорит, что я могу 1 жрицу подвинуть вообще куда угодно. И я беру ее, двигаю, бам, и заработаю 6 очков. Да, продвижение жрицы по путям. Напомню, если она останавливается где-то на пути, вы берете этот ресурс. Либо она может шагнуть к костру, но только в случае, если тут уже есть портал, и если это костер, то есть выполненное задание, да, и место освобождено. Вот так я тогда сделаю. Автома, она берет путь с фруктом. Тут 2 таких пути. Она, кстати, тоже завершает. Не тоже. Почему тоже? Я не завершаю. Она завершает, кладет куда-нибудь, берет еще 1 очко. Господи, она все задания выполнила. Что за ерунда? И у меня остается мое последнее действие. Погнали. Что мне может, в принципе, принести очки? Я могу купить карту гнома, потому что у меня есть жетон, ресурс и 2 любых жетона. И какой тут самый крутой? Давайте смотреть. Этот мне принесет 5 очков, 5 очков, 5 очков. Понятно, 5 очков мне это принесет, если я вот это сброшу. То есть 2 очка я меняю на 5, плюс 3. Окей, второй вариант действия. Я могу взять путь, но это бесполезно.
Костер двигать тоже глупо. Поплыть и взять задание – это то, о чем я мечтаю, но у меня нету ресурсов. Я бы очень хотела выполнить вот это задание, конечно, прям безумно, на 6 очков. Но не могу. И поплыть и взять жрицу, ну, могу, но это бесполезно. Короче, самое крутое – это взять гномика. Берем гномика, вот это все я сбрасываю, значит, 1 ресурс и 2 жетона. Бам-бам. Какого? Да, вообще все равно, потому что все, мы выяснили, дают мне по 5 победных очков, поэтому все равно. Да, и сразу не забываю к себе начислить. 1, 2, 3, 4, 5. 5 очков. Да, эта карта, я не пояснила, она дает 1 победное очко за каждую карту гнома, что у вас уже имеется, включая ее. Итого 5. И все, последний ход авто. Не последний. Я забыла снять плашку, что ли, да? Я же забыла, по-моему, снять плашку, да? Это мой последний ход. И автома у нас... пути не обновила, но в целом не важно, потому что она выполнила ачивку по путям, и она просто берет 1, 2, 3 очка. Мы, получается, что не выполнили вот это задание, чуть-чуть я не дотянула, очень обидно. Это было бы еще 4 очка. А если бы я взяла это задание, это еще 6 очков. В общем, каждый раз, ребят, как только я играю в эту игру, каждый раз она заканчивается тем, что, ну вот еще чуть-чуть, вот буквально 1-2 хода, и каждый из них приносит очень много победных очков. Но что делать? Автома здесь однозначно выиграла, потому что, ну просто посмотрите на ее планшет, черт побери. Все порталы, все пути, все костры. Единственное, радует, что она не человек, и у нее цвета практически нигде не совпадают, дальтоник она такой. Но меня это не спасет, потому что у нее очень много дорогих заданий. Но давайте считать. Итак, первое, за что получаем очки, это за выполненные задания, за костры, которые у нас расположены на планшете. У меня всего 5 выполненных заданий, это 22 очка, если я правильно посчитала. То есть 38. Бам. У автомы здесь побольше. Гораздо побольше. Так, 10, 21, 29... 34 очка она набрала, ничего себе. 34 и 13 это 47. И вот она меня уже обгоняет, причем весьма значительно. Далее за жриц, которые остановились у костров. У автома такого нету, а у меня это 6 очков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А знаете, что надо было? Ну, хотя нет, одна ерунда бы получилась. Я могла бы потратить еще жетоны, чтобы жрица куда-нибудь пробежалась, остановилась, но тут она немного бы очков получила. Это их надо было двигать в течение игры. Но чисто теоретически представьте себе, что я набрала бы всех жриц, и каждая бы встала сюда. 2, 3, 4, 5 очков было бы мне плюсом. Но это нужно было бы их двигать. Значит, что-то другое я бы не успела выполнить. Ну, далее идем за пару костер плюс портал. У меня таких 1, 2, 3, 4, 5 пар, это 10 очков, то есть 54. Перевалила за полтинник. Ну, а автома здесь комбо, здесь все 7, то есть 14 очков она получает. 14 плюс 47 это 61, да? Далее пара костер плюс путь, совпадающие по цвету. У меня 1, 2, 3, 4, 5 совпадений, то есть 10 очков. Итого 14. У автомы 1 совпадение. И все, 1 совпадение. Бам! Вот это единственный момент, кстати, который мне показался непродуманный в соло-игре. Ну, в том плане, что автома все случайно располагает, а игроки все-таки стараются, даже если они там, не выполнят задание, да, по какой-то причине, не успеют. Они же могут вот так вот задание располагать, думая, что, здесь когда-то попадется то, что нужно по цветам. У автома такого нету, она просто их располагает по правилам, да, слева направо, справа налево, и все, не обращая внимания на цвета. Но сколько играю, автома всегда прилично набирает очков, поэтому, возможно, это некий баланс. Да, она здесь не сильно много выигрывает, но в других моментах она действительно набирает много очков. И вот как вы видите, сейчас у нас с ней пока что ничья.
Но мы подходим к самому грустному, к подсчету заданий, нейтральных заданий. И вот тут она меня побеждает. Она выполнила задание иметь 5 жриц, 7 путей и 7 порталов, и 7 костров. Круто. Если бы у нее было 7 заданий, она бы получила 4 очка, но 7 костров, а по умолчанию у нее костры, она берет 7 очков. Ой, господи, это того 12 плюс 7, это 21 очко? Ой, считаю я, 12 плюс 7, 19 очков. 19 плюс 13, это 32. Нормально убежала. А у меня такого счастья нету. У меня... А что у меня вообще выполнено? У меня только порталы выполнены, только 4 очка. 1, 2, 3, 4. Грустненько, грустненько. Ну и последнее. Мы смотрим каждая плашка, которая не выставлена. Вот они у меня. Я за нее получаю 3 очка. То бишь 9. Это 27. И каждые 2 непотраченных ресурса или жетона, у меня только 1, дает 1 победное очко. Ну, то бишь ничего. Можно сказать, что у меня 27,5 против 32. Извиняюсь, мы за 50 перевалили. 82 против 77,5 очков. Ну ладно, это я уже так шучу. Но достаточно близкий счет у нас с ней получился. Ну что, ребят, вот такая партия у нас получилась. Не знаю, как вам, и не знаю, как это смотрится со стороны, наверное. Евро в записи вообще всегда скучно смотрится. Но по процессу мне игра очень нравится. Просто офигенская в ней реиграбельность, и каждый раз партия ощущается по-новому. С одной стороны, мы всегда делаем одно и то же. Да, мы набираем эти порталы справа налево, пути слева направо, мы набираем эти задания, просто, да, где-то получаем ресурсы, даем ресурсы, чтобы получить задание. В общем, вроде бы как, если в общих словах, звучит банально. Но... Если вы досмотрели видео до конца и уже видите, как все это работает, вы прекрасно понимаете, что это совсем не банальная игра. Очень много всего нужно учитывать, чтобы она тут и по цветам сочеталась, и по форме, и где находится костер, и в какой момент времени нужно опередить противника, чтобы повернуть костер в нужную сторону и забрать нужный жетон портала. Вообще достаточно такое интересное вот это место, и здесь, наверное, наиболее такое злое взаимодействие между игроками. Кстати, прикольно мы с вами расхватали, да, осталось ровно по 1 порталу в каждой ячейке. Классно получилось. За задание, кстати, тоже есть борьба. Помните, какое-то задание я очень хотела взять? Вот это. И прям расстроилась, потому что оно у меня было выполненное. Я могла бы его набрать, ну и 2 очка. Вроде немного, но все равно обидно подрезала. А ведь могла бы подрезать и какое-нибудь нужное мне задание. И каждый раз, повторюсь, партия заканчивается тем, что чуть-чуть я что-то не дожала. Всегда не хватает времени, потому что игра заканчивается чуть раньше, нежели ты хочешь. Так как срабатывает какой-либо триггер игры, либо колода автома заканчивается, ну тут, кстати, всего 2 карты осталось, либо вот мы количество жрецов набираем здесь, послушников набираем и все. Так вот, возвращаясь к реиграбельности, реально каждый раз все ощущается по-разному, разные выходят задания, по-разному расположены порталы, и по-разному нужно крутить этот костер. И самое главное, вот эти жетоны, они у всех игроков одинаковые, но то, как ты их перемешаешь, и то, как они у тебя здесь будут расположены, совершенно другую картину всегда выдает твоим действиям. Потому что от этих жетонов зависит от того, да, какие жетоны действия ты будешь получать, соответственно, на что ты делаешь акцент в этой игре. Может быть на задание, может быть на жриц, а в целом тебе нужно все. Ну вот в этот раз у меня получилось неплохо уйти в гномов, но не дожала я эту тему. Нужно было тогда, если уж я шла в гномов, то тогда, может быть, не надо было брать вот это задание с этим порталом, поставить жрицу сюда, ну, потеряла бы я немножко очков, но тогда бы я взяла этого гнома с этим заданием. Ну, короче, тут можно только догадываться, что да как получилось бы, если бы, но получилось так, как есть. Игра, как вы видите, вся информация открыта, полностью просчитываемая, как, ну, условно говоря, как в шахматах, да, вы все видите, все, что находится на игровом поле, и все возможности противника вы тоже видите, какие у него есть жетоны и что он сейчас будет совершать. В общем,
Мне игра очень понравилась. Невероятно ломает мозг, и каждый раз она делает это по-разному. Каждый раз я начинаю партию со словами «Боже, я вообще не понимаю, что делать, даже не знаю», и долго раздумываю, какой стартовый жетон-то из двух выбрать, и как потом от этого отталкиваться. Но в итоге одно за другое цепляется, и более-менее какая-то нормальная игра, какая-то нормальная тактика получается. Но вот в этот раз вы видите, что 5 очков мне не хватило, чтобы добить автомы, чтобы догнать и хотя бы в ничью сыграть. Но и это хорошо, если игра не раскрывается сразу с первого раза, если ты не выигрываешь с отрывом в 100 очков от остальных, значит, лично для меня это представляет интерес, мне интересно ее дальше изучать, играть. И вот я не знаю, как смотрелась со стороны, на самом деле у меня это далеко не первая партия, но это означает только то, что я не плаваю в правилах. А вот то, как играть, я до сих пор не раскусила ее, потому что очень-очень хочется в этой игре сделать все, а все сделать невозможно. Ты в итоге мечешься туда-сюда, пытаешься сделать и то, а твои действия еще же зависят от жетонов. Как бы если у тебя есть жетон жрица, то его глупо не потратить, но ты вроде бы не хотел идти в жрицы. Ну вот, кстати, к слову, да? Что я сделала глупого? Посмотрите, у меня есть жрица. Мне надо было вот этим идти не в жрицу, а, например, пойти куда? Куда-нибудь, я не знаю, в костер тот же, взять ресурс, которого мне там не хватило, чтобы что-то выполнить. Вот, кстати, да, очевидно, глупое действие мною было здесь совершено. В общем, ошибок здесь много, может быть, сыграла не идеально, но, кстати, весьма неплохой счет. Я считаю, что 77 очков – это неплохо. И с учетом, что я собрала все порталы, по крайней мере, хотя бы одну тактику, доведенную до конца, я показала. Но обидно, что с гномами не получилось. Кстати, еще небольшой плюсик в реиграбельность. Скажу то, что здесь разные планшеты. Сами вот эти порталы, они расположены, видите, да? Сами-то порталы одинаковые, но в разной последовательности. И так как игра до 4 игроков, то и планшеты здесь 4 планшета разные. Устали играть этим планшетом, хотя я не знаю, как это возможно, с учетом, что порталы по-разному выходят. Ну, допустим, берите другой планшет, пожалуйста. Ну и плюс от количества игроков, уже при игре вдвоем и игре соло, вы видите, достаточно для сухого евро, как говорится, много взаимодействия, то при игре втроем и четвером даже страшно представить, что будет происходить. Я пока играла только вдвоем и соло, и вот вам показываю это все на записи. В 3-4 это страшно представить, ну и может быть даже оно того не стоит, потому что будет весьма долго играться, а суть будет примерно та же самая. В общем, ребят, показала я вам игру, надеюсь, по правилам вроде бы нигде не налажала, если только где-то что-то чуть-чуть упустила. Если такие моменты были, то пишите в комментариях, поправляйте меня и обязательно пишите свое мнение об игре в комментариях, понравилась ли она вам и что вы по итогу всего этого думаете. Но еще не забывайте ставить лайки, подписаться на канал, если вы этого еще не сделали, и делиться видео с друзьями. А еще подписывайтесь в других социальных сетях, там ссылочки под видео будут. Все. На этом у меня точно все. Всем удачи. Пока-пока.